Через доброго ранку усім, хто прокидається разом з обласним телеканалом, я нагадую ви дивитеся програму на часі ранок. І сьогодні до нас у студію завітала Лариса Олексійна Ванєєва. Доброго ранку вам. Доброго. як у вас справи відразу? хочеться запитати? Знаю, що ви щойно з дороги не так давно нормально доїхали без курьозів. Погода была, конечно, не очень благополучная, но мы справились со всеми трудностями. Самое главное, что мы привезли замечательный результат. И тут, скажем, все стоило того, чтобы поработать над поездкой. Я вас с этим витаю, но, ну, честно, нема еще такой информации. Будет информация с первых уст, расскажите, что да, самое? вы Мы были на 12-м международном фестивале детского творчества «Мир талантов-2015», который организует международная организация «Женщина третьего тысячелетия». Многожанровий фестиваль і була наша номінація Театр і Моди і нам удалося взять два гран-при по двом возрастним категоріям, так що ми з що, ще раз, да, підтвердили високий уровень театрального дизайнерського іскування, який сумському регіоні. Это, звісно, ми вам дуже за це дякуємо за цю подвинути перемогу. Я нагадую, що Лариса Олексіївна керівник дизайн студії Арті Мода. І сьогодні ми з вами також хотіли поговорити про. тенденции усумские сумской моды. Как вы можете охарактеризовать моду в Сумах? Может вам часто ставят это но все же хочется почувствовать Да, вашу думку. безусловно, но о моде в Сумах очень сложно говорить, потому что мы, скажем так, наследуем ту моду, которая преподносится нам 2-3 года назад с высоких подиумов. Ну и сейчас сами понимаете, что ситуация в городе далеко не самая лучшая. Мы провинциальный город. Естественно, мы страдаем от экономических и социально-политических проблем в первую очередь. Молодежи становятся значительно меньше, а это значит, естественно, и те, кто продвигает модные тенденции, тоже, конечно, этих людей становится значительно меньше. Э -э наши прилавки оскудели, э уровень э даже мануфактуры нашего главного, скажем, поставщика модных брендов тоже не радует. И, конечно же, чувствуется вот это падение общего такого, вот такой общей визуальной культуры, этой картинки красивой на улице, конечно, уже не увидишь. То есть мы выглядим гораздо скромнее, гораздо более, может быть, даже убогим во многих смыслах. Поэтому, ну, наверное, о моде сейчас говорить, ну, может, не то чтобы не время, а порадовать себя вот практически нечем. Это, это мое мнение на сегодняшний день. Дуже вам дякую за такую відповідь, але все ж, що треба знати, аби виглядати модно? Можливо, вы можете рассказать про тенденции модні цієї зими? Я могу рассказать не только о зиме, поскольку мы приехали с недели моды. Мы были в этом году не только на детском фестивале, мы поучаствовали вместе с брендом Юлия Перекрестова. Хочу вас порадовать, как сумчан, что у нас все-таки, несмотря ни на какие проблемы, появляются новые дизайнеры, очень талантливые. Юлия Перекрестова – это новое имя, которое является сумским именем и уже себя очень удачно преподнесла в новых именах на Киевской неделе моды. Мы выступали как модельная группа преподносить творчество нашего сумского молодого модельера. И там были семинары, безусловно, на которые мы ходили, и много очень интересного узнали о направлении моды не только на 16 но даже 17-18 годы. Нам. Мне кажется, что да, это интересная очень информация моду 16 года, я думаю, мы скоро увидим на прилавках, потому что мы все это видим на, э, в наших магазинах. А вот мода 16 17 года очень интересна, потому что она принесла к нам новые принты, новые, скажем, направления по силуэтам. Если говорить очень коротко, поскольку я понимаю, что программа не, не предполагает долгого, скажем, такого экскурса в историю э, и традиции модные, то хотелось бы, чтобы сумчане знали, что основными, самыми модными э, цветами будущего сезона как 2016-2017 -го, -го года будет желтый, оранжевый. Они, наверное, расцветят, скажем, вот эти наши немножко серые, может быть, будни. Поэтому акцент на этом нужно сделать. Остается в моде очень модный популярный цвет вина Марсала, который уже в, эту, в этот сезон да, завоевал наши сердца и будет он оставаться еще долго. И в вечерней, и в повседневной моде. Мода 2016 -го года это прежде всего вся гамма коричневых цветов, которые переходят и в мягкие какие-то оттенки и какие-то коричнево ржавые такие цвета. Очень все это освежается и голубыми, и синими, и какими-то северными, зелеными красками. Интересно можно сочетать цвета, получать самые необычные оттенки. В силуэтах нужно обратить внимание на овальный силуэт, то есть мода смягчается, мода заоваливается. Это очень комфортно, очень мягко смотрится. Кроме того, хочется обратить внимание на, скажем, то, что не стоит носить. Нужно отказаться от мегаобъемов, от неразумной многослойности. Нужно помнить, что мовитоном сейчас будет носить белье поверх одежды, так как носили маечки и топики там, поверх платьев или футболок. Зато э, несколько скандально и шокирующе выглядит такая тотальная прозрачность или интересное кружево. Кружево становится более грубым, и оно становится повседневным материалом. Об этом тоже должны помнить наши модницы. И носить кружево можно сейчас даже в деловых каких-то офисных вариантах. Можно сочетать то же самое кружево с самыми необычными видами обуви. А в обуви самым модным, наверное, трендом будет широкий устойчивый каблук. Кроме того, писком моды будет сочетание туфель и колготах четко одного цвета, то есть как бы нога от верха до каблука становится единым стилевым таким целым по цвету, по фактуре, по рисунку. Не знаю, насколько это быстро придет в наш город. Бахрома, камуфляж, э многослойные оборки, прям целая архитектура в платьях из э сочетания оборок. Э что еще? Рваные, прерванные джинсовые варианты, прямо джинсы, Ой, да? джинсы в клочья. Да, везде и всюду это остается, безусловно. Это касается молодежи, ну, вот чтобы об этом не знали. Ну, вот это, скажем, это то, что вот, скажем, о, о том, о чем нужно помнить, когда вы создаете свой модный гардероб. Ну, и, конечно же, нужно помнить, что все должно быть индивидуально. Мода только предлагает, а все зависит от вашего вкуса, образа жизни, возможностей. Это все определяет ваш внешний вид. Я прямо заслухалась. Дуже шкода, что ручки не были, Я конспектувала все. Интернет. Я... Интернет, все в интернете. Я что наши все запамятят. І всі всі ваші рекомендації дуже дуже вам за це дякую. Ще хотіла запитати: все ж таки наближаємося до новорічних свят. Є ну, якась мода на цьогорічне новорічне вбрання? Безусловно же, мы все играем. Новый год – это такой замечательный, волшебный, сказочный праздник, когда э, отступают все проблемы, и людям хочется как-то приподнять свое настроение. Конечно же, в этом всегда помогает одежда, потому что одежда – это эмоции, это какой-то поведенческий шаблон, и нужно подарить себе праздник. И вы знаете, что тотем года всегда определяет э, характер наших новогодних вечеринок, а в этом году это э, непредсказуемая, яркая, огненная обезьяна, и, в общем-то, нам все чем можно погрузиться вот в этот мир, скажем, радости, праздника, может быть, даже позволить себе какие-то необычные наряды. Но прежде всего основными цветами, как всегда, цвет определяет в первую очередь все модные тенденции. Это ярко-оранжевый, желтый и традиционно ярко-красный цвет. Поэтому вот такими сочными цветами можно украсить свой новогодний праздник. Я вам дуже дякую за ці всі рекомендації за поради. Ви вже майже готові чуткувати новий рік. Насправді він вже буде зовсім скоро, от бо сьогодні вже на календарі 2 грудня. Це просто прекрасно. Що до нового року залишилися зовсім трішки. Я вам дуже дякую, що ви завітали до нас. Дуже дякую за цю дуже цікаву, приємну і змістовну розмову. Будемо раді бачити вас знову в нашій студії. Бажаємо вам побільше натхнення і реалізації всіх творчих планів. Дякую і вам з наступаючим праздником побольше в жизні. Дуже дуже вам дякую. Що ж наші шановні телеглядачі, будемо чекати новий рік разом. Ну а просто зараз продовжимо прокидатися разом з обласним. Тож залишайтеся з програмою на часі ранок.